Популярность каминов в наше время продолжает расти, и этому есть немало причин. Главное из них – это стремление избежать теплового однообразия квартир, желание сделать интерьер своего жилища уютным, привлекательным и оригинальным. Построить камин в своем жилище не так-то сложно, как кажется на первый взгляд. Так что если у вас есть желание и нет опыта в этом деле, принимайтесь смело за работу, а наш канал в этом вам поможет. Всем привет на канале Свой Вагон ТВ. В этом выпуске мы затронем популярную тему угловых каминов, которые можно и нужно строить своими руками. Угловые камины были и остаются популярными и сегодня, так как строительство домов с каждым годом увеличивается, а люди в качестве обогрева своего жилища, а также в качестве украшения дома выбирают именно угловые камины. Материалы, которые можно использовать при строительстве угловых каминов, имеют большую разновидность, но мы сегодня поговорим именно о каминах из кирпича, которые служат не только в качестве обогрева и украшения жилища, но также и для приготовления разнообразных блюд. Популярность каминов в наше время продолжает расти, и этому есть немало причин. Главное из них – это стремление избежать теплового однообразия квартир, желание сделать интерьер своего жилища уютным, привлекательным и оригинальным. Построить камин в своем жилище не так-то сложно, как кажется на первый взгляд. Так что если у вас есть желание и нет опыта в этом деле, принимайтесь смело за работу, а наш канал в этом вам поможет. Камин – это разновидность печки упрощенной конструкции. Основное различие между ними в способе отдачи тепла. Печь, имея закрытую топку и массивную конструкцию с развитой конвективной системой, вполне использует теплоту сгорания топлива. Нагрев же помещения здесь происходит следующим образом. Воздух от стенок печи поднимается к потолку и, постепенно охлаждаясь у окон и наружных стен, опускается к полу и движется к нагретой печке. И так далее по кругу. Такой способ отдачи тепла называется конвекцией, то есть перенос тепла воздушным потоком. Угловой камин имеет менее массивную кладку и, самое главное, открытый топливник с большим топочным отверстием и прямой дымовой канал без дымооборотов. Для того, чтобы иметь возможность смотреть открытый огонь, топливник делают широким и не очень глубоким. В южных районах камин устанавливается в основном для создания благоприятного климата в помещении. В северных же районах, где центральное отопление может не справиться со своей функцией, камин будет служить дополнительным обогревателем, и в любой зоне пляшущие язычки пламени будут завораживать взгляд, создавая ощущение душевного и физического комфорта. К дровам в камине поступает намного больше воздуха, чем нужно для нормального горения, поэтому температура отходящих газов получается недостаточной и, как следствие, плохая тяга, не допускающая устройства дымоходов. Вот поэтому у камина прямой дымоход. Угловой камин работает как насос, вытягивающий почти все тепло с горячим дымом, а жар, что мы ощущаем, сидя у камина, это просто лучистое тепло, то есть оно передается излучением. Таким образом, камин греет, пока горят дрова, но он не держит тепло. Так что основная функция углового камина – это красота, создание уюта и задушевной атмосферы общения. Впрочем, у камина есть одно существенное свойство – он хорошо работает как экспресс-нагреватель и сразу после растопки излучает тепло в помещении и быстро его нагревает. Но кроме этого, благодаря большому потоку воздуха, проходящему через топку, помещение постоянно отлично проветривается, что препятствует появлению сырости. Камин – это прообраз очага, согревавшего человека с древнейших времен, и приобретает в последнее время особую популярность.
Приятно разжечь костер в ненастье и обитателю современной комфортабельной квартиры. А еще лучше в уютном дачном домике или сельской гостиной. Камин в переводе с латинского означает очаг. Открытый очаг наподобие камина еще сравнительно недавно служил для обогрева и приготовления пищи в крестьянских избах. И в наши дни он нередко применяется для отопления жителями Крайнего Севера и Средней Азии. Использование открытых очагов в помещениях дает возможность максимально использовать теплоту за счет того, что продукты сгорания смешиваются с воздухом помещения. Но, с другой стороны, происходит загрязнение воздуха помещения продуктами сгорания. Этот недостаток вызвал необходимость устройства отводов продуктов сгорания через дымовые каналы в атмосферу. Камин – это каменная ниша, в которой раскладывается костер, и устроен канал для отвода дыма. Есть предположение, что слово «комната» произошло от названия «камин», то есть отапливаемое помещение. Очаг открытого огня создает особую атмосферу в комнате, уют, тепло и спокойствие. Чаще всего устраивают камины в садовом домике. Здесь он имеет особое преимущество. Холодное и сырое помещение можно очень быстро прогреть пламенем камина. Застоявшийся воздух в считанные минуты уйдет через трубу, а комната прогреется и провентилируется. Камин служит не только для отопления, но и для украшения жилища, а также для приготовления пищи. Это вызвало необходимость соблюдения оптимальных параметров и создания таких конструкций, которые удачно бы вписывались в общий интерьер современных индивидуальных домов и садовых домиков. Устройство должно быть простым, и практически каждый любитель может самостоятельно справиться с сооружением камина. Камин – это центральная точка помещения. Около него должно быть достаточно места для размещения отдыхающих людей, а сам камин расположен таким образом, чтобы не мешал проходу. Место расположения его в комнате или на улице может быть различным. В зависимости от места расположения форма каминов бывает также различной. Наиболее простые типы каминов вы видите в этом видео. Дрова горят на поду, а продукты горения удаляются через дымовую трубу. Сжигание же топлива не обеспечивает равномерный приток воздуха в топку, поэтому в камине предусмотрена чугунная решетка, которая установлена на таган, ограждаемый перилами, препятствующими падению дров на пол. Чтобы выбрать тип камина для определенных условий комнаты, необходимо знать их достоинства и недостатки. Значение имеет сам открытый огонь, его притягательные свойства, служащие украшением интерьера жилища, особенно вечером. Ввиду малой теплоемкости камины быстро растапливаются, поэтому их целесообразно использовать в периодически посещаемых местах, помещениях, в частности в садовых домиках. В то же время камину присущи многие недостатки. У него низкий тепловой КПД, примерно 10-15%, а это объясняется тем, что в открытый проем попадает в 10-20 раз больше воздуха, чем требуется для горения дров. Воздух забирает часть тепла и уносит его в трубу. Если необходим постоянный обогрев помещения, камин нужно постоянно топить, а это требует большого количества топлива. Во время топки камин обогревает лучистым теплом только видимую зону. Для устранения этих недостатков предпринимались попытки совершенствования конструкции каминов, направленные на повышение степени использования тепла газов. Для застройщиков садовых домиков представляет интерес объединение камина с печью. Печь эффективна для постоянного отопления домика, а камин является средством быстрого обогрева помещения. Он украшает интерьер. Печь имеет свой топливник и дымоход. К ней пристраивается камин с топливником и общим или отдельным дымоходом. Печь и камин сооружаются на общем фундаменте. Такая конструкция дает значительную экономию материалов и полезной площади.
Материалы, используемые для строительства такого камина: облицовочный кирпич, естественный камень, бетон и металл, оказывают существенное влияние на архитектурные формы и качество камина. Как правило, это те же материалы, из которых построен и дом. Но в деревянном доме можно соорудить камин из любого материала. Особенно эффективно использование естественного камня, эффективно сочетающегося с любым материалом. Выбор конструкции камина зависит от площади и объема помещения. Топливник выбирается таким образом, чтобы он был пропорциональным основным размерам помещения. Для усиления тяги и улучшения теплоотдачи в помещении заднюю стенку топливника постепенно напускают внутрь, начиная с 1/3 его высоты, примерно на 20-22 градуса. Вверху топливник сужают, образуя горловину, благодаря чему усиливается тяга. Чтобы избежать перепадов воздушных потоков, которые вызывают дымление камина и выносят сажу в помещение, необходимо устраивать газовый порог, то есть дымовой зуб. Форма и размер его зависит от конструкции топливника и дымовых каналов. Обычно газовый порог выполняют ровным или лодкообразным. Ширина его не должна быть меньше ширины дымовой трубы. Кладка печей и каминов является хлопотным и длительным процессом, и, что немаловажно, ответственным. От качества печных работ зависит долговечность конструкции и такие немаловажные факторы, как внешний вид и безопасность в пожарном отношении. Для кладки камина применяют материалы, обладающие различными физическими свойствами. В нашем случае наиболее важны огнеупорность и тепловое расширение. Не секрет, что отдельные части камина, как, например, топливник, где сгорает топливо, подвергаются разным температурам в зависимости от степени нагрева. Расширяются не одинаково. В нашем случае при кладке камина были использованы различные строительные материалы, такие как шамотная глина, огнеупорный кирпич и плитка, облицовочный клинкерный кирпич двух цветов, полнотелый керамический красный кирпич, различный кирпичный бой, бетон и стальная арматура для устройства фундамента. При этом нужно знать, что при кладке печей и каминов нельзя использовать сгораемые материалы, а также деформирующиеся от нагревания. Кладку лицевой части камина ведут очень ответственно, ведь от качества кладки зависит не только внешний вид комплекса, но и его долговечность. Нижние ряды, самые первые, ведут на цементном растворе, так как нижняя часть камина в процессе эксплуатации совсем не нагревается. Для получения ровных рядов, когда стенки печи имеют достаточную длину, в углах кладут по одному кирпичу на растворе и натягивают причалку. Кладку кирпичей ведут на растворе вдоль натянутой причалки, таким образом, чтобы верхняя лицевая грань кирпича коснулась и была вровень с натянутой причалкой. При этом все швы, и вертикальные, и горизонтальные, заполняются раствором очень тщательно. Все швы вкладки, особенно в лицевой ее части, должны быть одинаковые, одного размера. Для этого между кирпичами вставляются металлические или пластмассовые ограничители, которые остаются в кладке примерно на сутки, пока раствор не окрепнет. Каждый только что уложенный в кладку кирпич необходимо проверить по уровню в вертикальном и горизонтальном положении и в случае необходимости подправить.
Прикладки ответственных частей теплоисточников, такие как, например, топливник дровяной плиты или мангала, применяют раствор на шамотной глине, а стенки топливника облицовываются огнеупорными кирпичами или огнеупорной плиткой толщиной в 3 см. Теперь выскажу несколько слов по поводу приготовления глиняного раствора. Дело в том, что глиняный раствор – это основной строительный материал прикладки печей, и от его качества зависит долговечность самой печи. Обыкновенная глина является вяжущим материалом, используемым для приготовления раствора прикладки печей. Прочность и качество кладки в значительной степени зависят от жирности и пластичности глины. Тощая глина имеет в своем составе до 30% песка, жирная от 2 до 3, а средняя по жирности до 15%. То есть в зависимости от количества песка глина может быть жирной, средней и тощей. Для приготовления раствора сперва нужно определить жирность глины. Потом в зависимости от этого смешать с песком в определенных пропорциях и добавить нужное количество воды. Как видите, процесс этот трудоемкий и требует времени и опыта для приготовления глиняного раствора. Поэтому в целях упрощения работы печных мастеров сегодня различными кирпичными заводами выпускается готовая к употреблению обыкновенная или шамотная глина. На вид эта глина напоминает цемент. Она также продается в высушенном измельченном виде, как и цемент. Для использования при приготовлении глиняного раствора следует ее смешать с просеянным песком в пропорциях примерно 2 к 1, то есть к одной части глины добавить 2 части песка. И потом в эту смесь добавить чистую воду. Песок, применяемый в растворах для кладки печей, должен быть без примеси ила, растительных остатков и других включений. До приготовления раствора песок нужно просеять через сито с маленькими отверстиями. Для приготовления глиняного раствора лучше всего использовать песок, который является продуктом разрушения горных пород, то есть горный или овражный. Речной песок, имеющий закругленные частицы, менее пригоден для кладки печей. Зерна горных песков имеют угловатую форму и шероховатую поверхность. Они обладают лучшей сцепляемостью с глиной. Мелкозернистый песок в чистом виде для приготовления раствора не пригоден. Такие пески следует смешать в определенных пропорциях с крупнозернистыми. Глиняный раствор разрушается под воздействием влаги, поэтому он не пригоден для кладки фундаментов и дымовых труб над крышей. Эти части печи выполняют на известково-цементном растворе или чисто на песчано-цементном. Кладка дымовой трубы требует особого внимания и большой аккуратности. Некачественная кладка может послужить причиной пожара, так как дымовая труба транспортирует горячие дымовые газы, зачастую искрами. Для кладки дымовой трубы используют только самый хороший кирпич, без сколов и трещин, а также с ровными гранями. Если использовать кирпич с трещинами, то в процессе эксплуатации дымовой трубы эти трещины способны увеличиваться и разрушаться под действием горячего воздуха. Каждая печь должна иметь отдельный дымовой канал. Если подсоединить к одному каналу несколько отопительных устройств, расположенных на разных этажах, условия работы и будут не одинаковы. Чем выше дымовой канал, тем сильнее тяга. При одновременной топке двух таких печей, нижняя печь, у которой тяга сильнее, будет препятствовать свободному выходу дыма из верхней. Она будет дымить. Дымоходы следует располагать во внутренних стенах здания.
Прокладка их в наружных стенах менее экономична и создает трудности при эксплуатации. Проходя через дымоходы в наружной стене, газы передают часть теплоты в атмосферу ввиду низкой температуры атмосферного воздуха. В процессе кладки дымовой трубы все швы заполняю очень тщательно густым раствором. Для возведения трубы ниже уровня кровли используют обычно глиняный раствор, так как он не разрушается под воздействием высокой температуры, уходящей в атмосферу дымовых газов. Участок трубы над кровлей обязательно выкладывают на цементном растворе или на сложенном из дискового цементом растворе. При этом швы кладки не должны превышать 5 мм для глиняного раствора и 10 мм для цементного или сложного раствора. Для того, чтобы печь имела хорошую тягу, необходимо, чтобы внутренняя поверхность трубы была довольно гладкой. Такая поверхность получается при тщательном выполнении кладки с применением деревянных и металлических буйков и последующей швабровки стенок влажной тряпкой. На тягу дымоходов влияние оказывает высота и площадь поперечного сечения дымовой трубы. Оптимальная высота трубы для печей и каминов составляет 5-6 метров, считая от уровня тростниковой решетки или глухого пода. Для кладки труб, а также дымовых и вентиляционных каналов в стенах зданий применяют известково-песчаный или известково-цементный раствор, а головки дымовых труб выше кровли выкладывают на цементном растворе. Наружные поверхности дымовых труб в чердачных помещениях затирают или оштукатуривают, затем белят. Толщина швов кладки на известково-песчаном или сложном растворе должна быть не более 10 мм. Дымовые трубы служат не только для отвода продуктов сгорания топлива в атмосферу, но и создают разрежение, под действием которого создается поток газов, то есть тяга. Сила тяги, возникающая в трубе, тем сильнее, чем больше разница между температурами уходящих газов и наружного воздуха, и чем выше дымовая труба. Чтобы усилить тягу, необходимо увеличить высоту трубы или повысить температуру уходящих газов. Наиболее рационален первый способ, так как увеличение температуры дымовых газов требует дополнительного расхода топлива. Но если температура уходящих газов довольно низкая, то газы, проходя по дымовым каналам, сильно охлаждаются и происходит конденсация водяных паров, содержащихся в дымовых газах на внутренней поверхности канала, что приводит к резкому ухудшению тяги. Высокая температура продуктов сгорания также нежелательна, так как она обуславливает значительную потерю тепла, следовательно, снижение коэффициента полезного действия топлива. Сила тяги в дымовой трубе зависит также от погодных условий. В дождливые или туманные, а также пасмурные дни тяга ухудшается, в зимнее время улучшается, так как разрежение в дымовой трубе увеличивается. В летнее время тяга в дымоходах гораздо меньше, чем зимой, так как в жаркие дни разница между температурой уходящих газов и наружного воздуха невелика. Большое влияние на тягу оказывает скорость ветра. Даже при слабом ветре тяга в дымовой трубе, расположенной в зоне ветрового подпора, может прекратиться, а увеличение его скорости до 6 метров в секунду и более вызовет опрокидывание тяги. Дымовые газы поменяют свое направление на обратное и будут поступать в помещение. Поэтому зона ветрового подпора ограничивается условной линией, проведенной под углом 45 градусов в горизонтали от наиболее высокой части соседнего здания, горы или дерева. Поскольку высота дымовых труб оказывает значительное влияние на разрежение в дымовых и вентиляционных каналах, их необходимо располагать так, чтобы они как можно ближе выходили к коньку крыши.